Всем доброго дня! За последние 3 дня в Бишкеке стояла жаркая сухая погода, доходившая до 44 градусов по Цельсию. Я решила поехать в курортный Сагатан, пройтись до водопада, который расположен в 2 километрах от санатория. Название водопада – Мраморный. Выросший мох по стенкам водопада был приятен на ощупь, и тело соприкасалось мягкого мха. Водопад высотой 8 метров и ледяной водой отрезвлял. Позже я не стала чувствовать холода. Стой, там еще.